Точная шлифовка с соблюдением геометрии – это очень немаловажный момент в столярке, особенно при шлифовке торцов. И многие говорят, для этого нужен дорогой станок, для этого нужен мафий, для этого нужен фистул, для этого нужно то, нужно все. Но я не устану повторять, для этого нужно простое, но эффективное приспособление, которое стоит 3 копейки и доступное каждому. Но при этом по качеству обработки не уступает хорошим приличным станкам. Это простое приспособление для шлифовальной ленточной машины, которое позволяет превратить ее в высокоточный шлифовальный станок. Высокоточный, потому что позволяет делать шлифовку с высокой точностью соблюдения углов и плоскостей, не уступает специализированным инструментам и станкам по качеству обработки, но стоит буквально ничего не стоит. Сделано из отходов фанеры. Торец розовой акации, она же глядичая. Очень твердая порода, на мой взгляд, недооцененная. Угольник ГОСТовский, класс точности первый. Со всех 4 сторон проверяем. На видео мы наблюдаем то, о чем я пытался донести. Что без дорогих профессиональных станков можно добиться достаточно высокого качества. В работоспособности данного девайса, думаю, сомнений ни у кого не может возникнуть. Да? Ну, вот так это выглядит.